Здравствуйте, дорогие зрители. В общем, купил я у соседа, алкоголика, наждак за 500 рублей. И проблема была в том, что он сильно гудел. Сейчас я вам покажу, как это происходило. Ну, вот так вот гудит. Как вы видите, на двигателе стоит конденсатор 4 микрофарада. При этом двигатель очень сильно шумит, вибрирует и греется. В поисковике нашел калькулятор расчета конденсаторов для трехфазных двигателей, ввел данные. Выходит, для моего двигателя нужен конденсатор емкостью 25 микрофарад. На Алиэкспрессе заказал соответствующий конденсатор по приемлемой цене и быстрой доставке из России. Так работает двигатель после подключения нового конденсатора. Двигатель стал работать тихо, если сравнить с работой насосной станции, и перестал греться. Конденсатор спрятал корпус шприца из-под герметика и закрепил на уголок. Вот такая получилась переделка. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.